добрались мы до второго уровня водопада. Вообще-то, я не знаю, почему гид решил, что мы достойны того, чтобы сюда подняться. В сезон дождей сюда не разрешают вообще подниматься. Это очень опасно здесь. Можно подняться еще на третий уровень, но для того, чтобы подняться, надо пройти вот эту вот часть. Но туда, там, во-первых, не очень красиво, как он говорит, и очень опасно. Вот, а третий уровень вообще никому не запрещает, но нам наш гид провел нас на второй уровень. Сезон дождей, когда такие бурные реки, потоки, и так все... Ой, ну очень до сих пор бьется, классно.